Всем привет! Сегодня хочу рассказать вам про топовое основание от Betterfly. Это основание Janji Super ZLC. Довольно культовое основание. Я думаю, что многие хотели себе такое основание, многие хотели таким поиграть. Да, собственно, и подделок на данное основание, наверное, больше всего можно встретить на просторах китайских интернет-магазинов. Да, собственно, и на нашем рынке попадается. Что, собственно, примечательного в этом основании и что оно вообще из себя представляет, расскажу в этом ролике. То есть основание категории OFF+, средний вес, я так понимаю, этого основания где-то от 94 грамм до 88, плюс-минус, если мы говорим про именно Janji Super ZLC. Основание монолитной гибкости я не заметил у него. У основания маленькая задержка. Обусловлено это как раз вот структурой, что нету гибкости, и жестким верхним слоем, и жестким композитом под этим верхним слоем. Верхний слой у нас Кота, второй слой Super ZLC, дальше Либо и центральный слой Кири. Основание действительно ощущается жестким, монолитным, что дает ему следующие, достаточно интересные характеристики. Первое, и что у этого основания действительно очень контрольное и классное, это любая плоская игра. То есть все, что связано с накатами, с плоскочами, с блоками, подставками, это все вот выше всяческих похвал. То есть основание низкой задержкой, с высокой скоростью дает вам возможность подставлять практически любой силы топ-спин, неважно сколько там вращений, достаточно контрольно. Вам главное, скажем так, сделать свое правильное движение, направить его в стол. То есть в плане блоков, в плане плоскочей меня это основание удивляло очень сильно. Но здесь опять момент в выборе накладок. Основание далеко не всеядно, основание хорошо играет с мягкими тензорами, с мягкими гибридами и с накладками средней жесткости. С жесткими накладками получается странная история, но связано это с тем, что как раз у основания очень маленькая задержка. То есть если вы поставите, а я ставил жесткие харикейны, основание их просто не успевает продавливать. В итоге харикейн персональный чувствуется как кусок линолеума, который, вроде бы имеет сцепление, но губка не прожимается от слова совсем. Мяч звенит, вылетает, но без вращения. Как ни удивительно, скорости там тоже не очень много. А вот с чем он играет? Средней жесткости гибриды я пробовал и играл, собственно, 3 месяца на этом основании с Big Dipper первым в жесткости 38 и 39. В жесткости 38 Big Dipper вел на этом основании себя просто замечательно. То есть супер контрольный блок. Блок достаточно, опять же, с хорошей скоростью, высоким контролем. Да, сейчас вспомнил еще один момент. Договорю про Big Dipper, расскажу. Вращение получалось среднее. С 39-м Big Dipper чуть-чуть было больше скорости. Вот. То есть жестче накладки я бы на это основание ставить не советовал. Либо если накладки жестче, то уже тензорные накладки. Вот. Иначе основание их не жмет. По поводу того, что я вспомнил. Да, одна из особенностей основания, с него получается относительно мало вращений. То есть хорошо это или плохо, как бы каждый решает для себя, но когда вы играете в перекрутку топс на топс, к сопернику приходит вращение меньше, чем он даже ожидает. Вот. Даже, возможно, в этом коротеньком отрывке, который мы подзаписали, видно, что соперник опускает чаще мяч в сетку, чем за стол. Хотя если тонким зацепом прокрутить мяч накладкой, на этом видео я играл Gold Dark 8, то, соответственно, вращение получается хорошее. Вот. То есть
Гибридные накладки надо подбирать по жесткости и по чувствам, то есть чтобы она взаимодействовала. Основания далеко не все одны. С тензорными накладками все лучше, то есть в принципе какие тензоры я на это основание не ставил, они все играли отлично. Неплохо играл Dignix 09C на этом основании. В принципе, Tenergy 19 неплохо играла. Пробовал я опять же Голдарки 8 в жесткости 47 и 50. Все играло хорошо. Ну, то есть с тензорными накладками данное основание раскрывается лучше. По поводу того, что меньше вращения основание отдает, сразу еще заметно в двух вещах. Это первое, прием подач, то есть с одной стороны подачи принимать легче, то есть вы меньше чувствуете приходящее вращение, а с другой стороны от основания мяч тоже как бы отлетает поэнергичнее, чем, ну скажем, от более медленных оснований, да, но вы меньше чувствуете приходящее вращение. Второй момент – это подрезки и короткая игра. То есть я сразу почувствовал, я переходил с основания 968 на это и сразу почувствовал, что в подрезке значительно меньше вращения. И это один из минусов, если вы часто играете через подрезку. Подрезка является, скажем, важным элементом в вашей игре, то подрезка здесь будет, как бы вы ни старались, с не очень, ну, относительно там оснований с более большой задержкой, относительно слабая. Вот. Сколько, я говорю, не старался, то есть прокрутить очень сильно мяч не получается. В топ-спинах плюс-минус та же самая история. Вот. То есть если это не топ-спин там, по нижнему вращению, не по подрезке, то отдать прям много вращения не получается. Вращение получается среднее. Вот. Но при этом мяч имеет очень высокую скорость, что, собственно, осложняет жизнь сопернику. Вот. Как я уже сказал, в перекрутке соперники чаще опускали мяч в сетку. И сам, когда играю против игроков с Джанжики Super ZLC, то же самое. Замечаю, что вроде движение сделал человек хорошее, вроде бы прокрутил. Вот. А мяч, несмотря на его скорость и визуальную энергию, которая кажется, что в нем есть, да, вращения там меньше. Вот. И часто он попадает в сетку. Из плюсов этого основания, и, собственно, для кого оно, наверное, и нужно, это высочайшая стабильность при высочайшей скорости. То есть скорость у основания действительно высокая, при этом стабильность во всех элементах, ну, кроме, конечно, я бы сказал, кроме короткой игры, кроме подрезок, тоже крайне высока. То есть, получается, с одной стороны, да, от вас летит несложный, понятный мяч, но с другой стороны, и вы можете, ну, скажем так, даже со сложных ситуаций этот мяч сыграть и сыграть достаточно плотно. Такое основание подходит игрокам, которые строят свою игру на темпе и на скорости, то есть играют в ближней зоне и стараются, ну, за счет высокого темпа, за счет скоростных именно топ-спинов, да, не топ-спинов на вращение, а где-то с большой долей и с плоской игрой, да, то есть выдавливать соперника от стола, либо, ну, сразу пытаться выиграть очко. Вот. Либо для игроков, которые играют вторым номером на подставках. То есть подставка у основания, да, блоки этим основанием, как я уже сказал, тоже очень контрольные и стабильные. То есть это вот два, скажем так, основных сильных козырей этого основания, которые действительно, наверное, ради такой стабильности действительно стоит покупать это основание. Хотя, если опять же посмотреть на его бюджет, можно найти и с бюджетом в 2-3 раза меньше основания не сильно хуже. Поэтому нужно оно вам или нет, решайте сами. Если я что-то в этом обзоре не рассказал, то вы можете всегда задать вопрос в комментариях. Я постараюсь на него ответить. Вот. Если понравился обзор, ставьте лайк и увидимся в новом видео. Пока.